том году сделал вот эту смотровую яму. Не зря сделал, как знал, что у меня будет такая джигурда. Так, короче, сейчас расскажу вам такую историю, что по ней. Короче, я вчера показывал, что вот эти вот два цилиндрика на тормоза, на задние нужно. Вот этот вот тройничок. Я не знаю, как правильно. Вот эти я знаю, как правильно называются. Вот эти цилиндры, то есть тормозные назад. Вот этот тройничок, не знаю как. Тройничок, он, короче, разводит трубки. Ну, то есть подсоединяются трубки. И, короче, для тормозной жидкости. Вот это сломано. Плюс я вот сейчас мучился. Сейчас следующую